весь Катар, Рио, Солнце. Потому что сейчас, блядь, в Москве уже двое убитых после последних волнений. Вот 3 дня уже. В Москве волнение, 4 дня, уже 2 убитых. Да рядом твой дёда и Москва, он же Фира Дага. So there are none things, so we think the Шора и Стёрт for them, so демонстрированные Москва. На юге пустыни и степи, на севере льды и снега, и словно родимые цепи, любому из нас дорога. Планета, что в центре Вселенной, торчит, словно путь из-под луж, бескрайня и благословенна, зовется планетою Русь. Мы изначальны, мы гениальны, и потому мы так уникальны, что пьем по ноге за блеск идей, масонов, пидоров, детей. И в Кремле на дне встречает, там русский дух, там Русью пахнет, за самых звезд. И я горжусь, ча-ча-ча, что я рожден на планете Русь. Я рожден на планете Русь. Я горжусь. Пусть подорожит вселенная культура, стабильность, покой и уют. Ей наши двуглавые фигуры волшебные яйца несут.
спасибо. Это вот тем людям, которые сегодня, блядь, чистые пруды ночью будут стеречь. Поэтому мы хотели, вот, блядь, два дня назад было это ебучее 9 мая, я хотел сжечь георгиевскую ленточку. Но мой дедушка, дядя Изя, был партизаном-ковпаковцем. Поэтому я хочу спеть песню про еврейское казачество повстало. А вот, блядь, георгиевской ленточки сейчас здесь нет, вот надо было бы это упущение нашего кабаре. Когда фашисты скопом наступали, завоевать таки хотели наш народ. Еврейское казачество устало и крикнули за родину вперед. Азов рвей и танки наши быстрые, броня пивка и пулемет зачем. Ведут вперед еврейские танкисты, и враг ножи трясется и лежит. Кто тронет героический юрдичев, товарищ Сталин, мы за два года таки кончили войну.